Так, вот я хочу сделать второй камин 3 обзор. Третью часть вот, сделать. Потому что у меня возникла вот проблема с сжиганием сырых дров. Я решил, так как воздуховод был изменен, решил воспользоваться этим и сделал вот так. Подумал, что если загрузить по-новому. Вот я так по-новому загрузил. То есть там, если вы помните, раньше был блин я убрал. И теперь у меня там просто приварены арматура и все. То есть воздуховод чистый. И решил загружать прямо наверх трубы. То есть труба оказалась внутри дров. И вот сейчас хочу показать момент розжига и показать, что из этого. Хочу показать момент разгорания. Вот он, бензин, растворитель, так, кусочек ватки в этих. И зажигалкой поджигаю вот так вот. Даю разгореться. И вот она. Вот она пошла. Внутрь этого самого можно посмотреть, как момент разгорания идет. В этих вот он пошел внутри. Сразу запотело стекло. Все в этих. Ну, сейчас оно, это стекло, просохнет, так что будет все видно. Вот наконец-то отпотело стекло. Ну вот на стенках можно увидеть еще стенки запотевшие, металлические. И вот как тут происходит разгорание ее. Вот. В топке. В этих. Получается так, что основное ядро огня топки идет там, где оканчивается воздуховод. А то, что сверху, вот языками пламени, как бы подсушивается. И подсушивается. И по мере сгорания это все, вся эта порция дров опускается вниз и там догорает. В этих. То есть оказывается и очень сырые дрова. Дрова, поверьте на слово, очень сырые, так как я, когда рубил, вода выступала от топора самого, так что в этих. Но тем не менее, вот они сейчас они просохнут. Внизу было насыпано, в самый низ сюда было насыпано опилки, тоже очень сырые, от этих же дров. И немножко порция сухих дров, небольшая, для того, чтобы разгорелось. И остальное все вот засыпал до верху дровами сырыми. Вот оно так пошло. Вот такая вот интересная получилась штука. Вот как оно разгорается внутри, можно посмотреть даже в самом этом. Но самое основное пламя все-таки остается внизу, там где воздуховод, в этих. Даже я не знаю, буду в следующий раз пробовать, как горят сухие дрова. Ну, думаю, это все подсыхает и идет. Вот мы видим, как идет процесс горения. Вот он, как она просаживается вниз дрова по мере подсыхания и там догорает. То есть процесс горения не идет. Весь заряд дров не загорается, горит только вот нижняя часть в этих самых. Вот внизу. И по мере просыхания идет такая вот штука. И самое интересное, нужно обратить внимание на ровность и стабильность горения. Нет скачков быстрых. Нет. Абсолютно нет никаких скачков. Не скачкообразно. Но я думаю, что теперь эта труба воздуховод еще и стала как бы регулятором. Ее нижняя часть, ну, тут не видно. Там нижняя часть красного цвета, 600-700 градусов. То есть берет воздуха ровно столько, сколько ей надо. Она теперь стала как бы саморегулируемая.
в этих. Тут это очень большое преимущество. Вот оно прогорает и опускается вниз медленно. Но верхняя часть, верхние дрова не горят. Но они и не могут гореть, потому что уж слишком сыры. Ну, тут, наверное, не слышно будет, но тут они слышно, как шипят. Сам процесс горения немножко она прогорела больше. Видите, провалились дрова. И вот какой путь пламени, видите, вверх идет, заходит туда, в самую трубу выхлопную. Вот она. Языки затягиваются. Но сама поверхность, на поверхностного горения нет. Все-таки основное горение вот там вот получается ядро вот здесь, вот, в этой самой. Что вот, хотел бы, у кого есть такие печи, хотел бы порекомендовать. Смело срезать вот эти блины наваренные какой-то ерундой, с какими-то там уголками, арматурами и так далее. Все это выбросить смело можно. И просто приваривать крест-накрест арматуру. 4 арматуры небольших кусков, где-то по 150-200 миллиметров. Вот так вот, как крест-накрест, и все, и достаточно. И загружать в это самое. Вот еще хочу обратить внимание, тут вверху вот приварена вот такая вот трубка. Это для того, чтобы подбрасывать дрова. Вот сейчас я покажу. Вот так вот можно подбрасывать. Просто я открываю и бросаю вверх. Вот и все. Все подбрасывания. Ну, дрова уже как бы подсохли, опустились вниз. Вот такого, чтобы она пошла в разнос, мы не наблюдаем. Идет ровное стабильное горение, и все, ничего страшного не происходит в этих. И при этом вот воздуховод открыт полностью, то есть можно даже не пользоваться этой захлопкой. Вот такая вот получается интересная. То есть это получается как бы 2 в 1. Слабожанка, там примерно вот такой воздуховод, только он сбоку. И бубафония. Вот там 2 гибридная получилась. Так что вот мои рекомендации: срезать к чертям эти поршни все и просто сделать свободную трубу. И при этом будет опять же возможность вот, ну, вот с помощью вот такой вот деревяшки вот так вот поднимать. Видите сразу, какой эффект выходит. Ну и подбрасывать сюда же дрова в этих. То есть, мне кажется, такая система более удобная и лучшая. Вот у меня такие рекомендации по новому способу горения. Ну, в принципе, можно использовать и старый способ, то есть загружать сначала дрова, а потом сверху ставить воздуховод, как и в этих самых. Можно половину загружать топливом, а сверху сырыми дровами. Вот точно так же. Ставить эту трубу, потом сырые дрова, потом крышкой закрывать. То есть разные варианты можно тут использовать в этом случае при таком воздуховоде. То есть вот рекомендую, кто хочет. У кого есть такие печи, пусть срезают эти поршни всевозможные и делают нормальный воздуховод. Не пожалеете. Вот так вот.